Всем привет, всем доброе утро. Вот Валюха у нас на ремонте находится по электрооборудованию. Пойдемте посмотрим. Здесь Андрюха нам у нас не работал сигнал воздушный. Вот он нам сделал его. Здесь что-то проблема была. Перетерлись провода. Он нам сделал. Сейчас все работает. Потом у нас не работала ресничка. Вот видать, вон там нет в фаре. И поворотник писал неисправность. Все тоже он нам сделал. Большой ему респект. Все как бы хорошо сейчас. Ничего, у нас же, как говорит, сапун был забит где-то. Где он его чистился? На каком мосту-то? А, вот он. Сапун был забитый. Чуть-чуть, не совсем, но было. Все он сделал. Все нормально, все хорошо, пробили. Ну, не совсем, но было маленько. Ну, а так у нас что, проверили мы, у нас все хорошо. Все четенько. Все прекрасненько. На зиму тачка готова. Тут у нас сапун тоже что-то мокрое, непонятно. Да вроде нету нигде ничего. Течи. Все хорошо. Ну, это радует. Что все хорошо. Телегу делает. Мы уже вам показывали ее. Ну, нормально, что сейчас все поменяют. Все будет красиво. Что тут кулаки новые, подшипнички новые, все новые, колодочки новые. Ну, полностью телега перебрана. Все новенькое будет стоять. Все, телега поедет работать. Я не знаю. Может, эту телегу зацепим сейчас у нас. Сейчас мы ту телегу свою утащим в ферму. Ее будут делать. Но все равно какую-то дадут. Швейца, наверное, может, этого зацепим. Но я кузов подправил там. Сейчас более-менее. Но не это, что скажете, это скажет ровно. Не это, другая. Как бы резина здесь тоже хорошая. Зацепим, пока с этой, наверное, телегой покатаемся. Ну, как-то так. Ну, машину свою что, изладили. Завтра в ночь поедем. Вот КамАЗики стоят у нас тоже на ремонте. Все делается, все нормально. Как бы запчасти подвозятся. Все хорошо. Ну, в каждом есть свои нюансы. Ну, все делается, все нормально. Критичного ничего нет. Вот газелька тоже на ТО. Хочешь, тебе сниму? Не, Серега-то он постоянно здесь. Он звезда, ты что, давно уже? Да. Он вообще не очкует на эту тему. Но ему лайки ставят, комментарии хуярят, да? Я ничего еще не зарабатываю. Он зарабатывает на этой вот. Вот на этой, да? Да. Сегодня все тиктокеры собрались в одном месте. Шойгу такой, понял? Альберт, ты тоже в кадре?
Ты что, спрятался, что ли, в колесо? Металлическая. Это по-любому может. А если берешь, блядь, большую, типа, нет. А у меня большой нет. Нет? Видишь, она на боку. Альберт, в магазине есть. В магазине много чего есть. Я что в магазин пойду? У меня столько денег нет в магазин ходить. Она стоит, извини меня. Этот грибок стоит почти, блядь, 400 Ты имеешь в виду легковой? Почему? Грузовой? Грибок, да. Ну 400 рублей. Ну, Степа делал с легкового. Он вставлял. Но это земляленько, а у нас там, блядь, болт на 20 поймали. Ну да. Что хочешь? Там я бегу, когда вытаскиваю болтяра, он охренел, говорю, как он залез? Ну как-то так. А ты на канал у меня подписан? Да, у меня есть. Есть? Это вот там ремонтировали, на вахте. Да, я на вахте делаю. Да. Да вот заглушку взяли. Сейчас пойдем. Костя он нам вытащит металлическую заглушку с болтом. Вот такие вот у нас будут стоять кронштейны. Он нам сделает под новые фонари. А фонари будут подсвечивать колеса. Вот так вот будут отсюда. Подсветка будет идти вниз. Будет раз, два. Сделаем 3 сюда. 3. Ну и сюда 4. 4 поставим. И будет вообще по красоте. Пойдемте к Костяну сейчас. Отдадим. Он размер нам снимет с этой заглушки. Мы заглушку обратно поставим. Все, поехали, короче, цепляться будем. А сейчас посмотрим по высоте, что тут. Давай вот так вот загоняй, прямо держи. Подожди, стой. Сиди, надо опустить. Сейчас я опущу. Да надо было эти сначала, провода, А я это кинул. а то она мешает, эта каланча, блядь. Подбей он сразу. На балконе молоток, вон он. В обратную.
А еще одну фишку. Какую? Ну вон она. Проебали, да? Все, я сейчас эти побегу. Все, лапу поднимаю. Здесь два режима. Да я хуй знает, можно здесь. Сейчас башмаки зацепим, чтобы туда грязь не летела. Все, так все у нас горит, все моргает. Все хорошо, лампочка только одна не горит. Нет, выдадут, поставим. Ну а так все нормально. Что, Жень, башмаки надо? Так, все красиво, все нормально. Все зацепили. Все, Валюха опять в бою у нас, в строю. Все у нее работает. Ресничку сделали ей. Поворотник сделали. Сигнал сделали. Все красиво, все прекрасно. Мимо ехали домой с базы, решили заехать на озеро, а тут вот такая красота, уточки плавают, красиво, очень глубокая. Работы нету сегодня у нас. Будет завтра в ночь только. Отдыхаем. Ну все, мои дорогие друзья. Всем пока-пока. Не забываем подписываться на мой канал. Жать на колокольчик. Ставить лайки, кому нравится. Оставляйте, пожалуйста, комментарии. Ну и все, жду вас у себя на канале. Всем пока-пока. До новых встреч.